При этом процесс сочувствия другому человеку не всегда должен длиться 1,5 часа. Иногда это может быть мгновение. Иногда достаточно 3 простых комментариев. Иногда процесс сочувствия другому человеку может длиться всего 3 минуты. Y con eso no siempre el proceso de acompañar tiene que durar 1 hora y media. A veces puede ser un momento, a veces puede ser con 3 simples comentarios, puede durar 3 minutos el proceso del acompañamiento. В некоторых случаях обращайтесь к сильным чертам характера человека, которые в данный момент были бы для этого человека хорошей поддержкой. En algunas ocasiones apelar a las virtudes que en ese momento serían buenas compañeras para esa persona. При этом процесс сочувствия другому человеку не всегда должен длиться 1,5 часа. Иногда это может быть мгновение. Иногда достаточно 3 простых комментариев. Иногда процесс сочувствия другому человеку может длиться всего 3 минуты. Y con eso no siempre el proceso de acompañar tiene que durar 1 hora y media. A veces puede ser un momento, a veces puede ser con 3 simples comentarios, puede durar 3 minutos el proceso del acompañamiento. Но не разрушайте нас как цунами и не приходите к нам с советами, типа «все, что ты должен сделать, так это быть храбрым». Pero no arrasar nosotros como un tsunami y aportarlas nosotros. Tú lo que tienes que hacer es ser valiente. В некоторых случаях обращайтесь к сильным чертам характера человека, которые в данный момент были бы для этого человека хорошей поддержкой. En algunas ocasiones apelar a las virtudes que en ese momento serían buenas compañeras para esa persona. Но не разрушайте нас как цунами и не приходите к нам с советами, типа «все, что ты должен сделать, так это быть храбрым». Pero no arrasar nosotros como un tsunami y aportarlas nosotros. Tú lo que tienes que hacer es ser valiente. При этом процесс сочувствия другому человеку не всегда должен длиться 1,5 часа. Иногда это может быть мгновение. Иногда достаточно 3 простых комментариев. Иногда процесс сочувствия другому человеку может длиться всего 3 минуты. Y con eso no siempre el proceso de acompañar tiene que durar 1 hora y media. A veces puede ser un momento, a veces puede ser
con 3 simples comentarios puede durar 3 minutos el proceso del acompañamiento. Может быть, более эффективным будет спросить: «Слушай, какое средство могло бы помочь тебе больше всего прямо сейчас? Какая твоя черта характера была бы наиболее полезна для тебя в данный момент?» No, pues a lo mejor es más efectivo pedirle, oye, ¿y cuál sería la herramienta que más te ayudaría ahora mismo? ¿Cuál sería la virtud que te serviría más en este momento, no? В некоторых случаях обращайтесь к сильным чертам характера человека, которые в данный момент были бы для этого человека хорошей поддержкой. En algunas ocasiones apelar a las virtudes que en ese momento serían buenas compañeras para esa persona. Может быть, более эффективным будет спросить: «Слушай, какое средство могло бы помочь тебе больше всего прямо сейчас? Какая твоя черта характера была бы наиболее полезна для тебя в данный момент?» No, pues a lo mejor es más efectivo pedirle, oye, ¿y cuál sería la herramienta que más te ayudaría ahora mismo? ¿Cuál sería la virtud que te serviría más en este momento, no? Это и есть процесс сочувствия другому человеку, и важно уметь его применять. И самое главное, я думаю, что иногда гораздо важнее знать, как нам не следует его применять. Ese es el proceso del acompañamiento, ¿no? Y un poco saber cómo ejercerlo es importante y sobre todo yo creo que a veces es casi más importante saber cómo no debemos ejercerlo. Но не разрушайте нас как цунами и не приходите к нам с советами, типа: «Все, что ты должен сделать, так это быть храбрым». Pero no arrasar nosotros como un tsunami y aportarlas nosotros. Tú lo que tienes que hacer es ser valiente. Это и есть процесс сочувствия другому человеку, и важно уметь его применять. И самое главное, я думаю, что иногда гораздо важнее знать, как нам не следует его применять. Ese es el proceso del acompañamiento, ¿no? Y un poco saber cómo ejercerlo es importante y sobre todo yo creo que a veces es casi más importante saber cómo no debemos ejercerlo.
Каждый человек обладает способностью искать свое предназначение в жизни и идти по пути к своему самосовершенствованию и своим собственным решениям. Cada persona tiene la capacidad de ir buscando y de ir transitando el camino hacia sus propias superaciones y sus propias resoluciones. Может быть, более эффективным будет спросить: «Слушай, какое средство могло бы помочь тебе больше всего прямо сейчас? Какая твоя черта характера была бы наиболее полезна для тебя в данный момент?» No, pues a lo mejor es más efectivo pedirle, oye, ¿y cuál sería la herramienta que más te ayudaría ahora mismo? ¿Cuál sería la virtud que te serviría más en este momento, no? Каждый человек обладает способностью искать свое предназначение в жизни и идти по пути к своему самосовершенствованию и своим собственным решениям. Cada persona tiene la capacidad de ir buscando y de ir transitando el camino hacia sus propias superaciones y sus propias resoluciones. Это наиважнейшая тема, Эстер. Люди или человек как существо. Когда мы рождаемся, у нас нет самосознания. Мы в себе еще не развили образ самих себя. Esto es un tema importantísimo, Esther. Fíjate, las personas, los seres humanos, cuando nacemos, no tenemos una identidad, no hemos desarrollado una imagen de nosotros mismos. Это и есть процесс сочувствия другому человеку, и важно уметь его применять. И самое главное, я думаю, что иногда гораздо важнее знать, как нам не следует его применять. Ese es el proceso del acompañamiento, ¿no? Y un poco saber cómo ejercerlo es importante y sobre todo yo creo que a veces es casi más importante saber cómo no debemos ejercerlo. Это наиважнейшая тема, Эстер. Люди или человек как существо. Когда мы рождаемся, у нас нет самосознания. Мы в себе еще не развили образ самих себя. Esto es un tema importantísimo, Esther. Fíjate, las personas, los seres humanos, cuando nacemos, no tenemos una identidad, no hemos desarrollado una imagen de nosotros mismos. С течением времени мы постепенно формируем в себе этот образ самих себя. Es con el paso del tiempo que vamos desarrollando
esa imagen. Каждый человек обладает способностью искать свое предназначение в жизни и идти по пути к своему самосовершенствованию и своим собственным решениям. Cada persona tiene la capacidad de ir buscando y de ir transitando el camino hacia sus propias superaciones y sus propias resoluciones. С течением времени мы постепенно формируем в себе этот образ самих себя. Es con el paso del tiempo que vamos desarrollando esa imagen. И представление того, кто мы и какие мы формируем в себе любопытным образом. Мы делаем это благодаря людям, которые нас окружают. ¿Sí? Esa imagen de quiénes somos y de cómo somos. Y lo hacemos de una forma curiosa. Lo hacemos gracias a las personas que nos rodean. Это наиважнейшая тема, Эстер. Люди или человек как существо. Когда мы рождаемся, у нас нет самосознания. Мы в себе еще не развили образ самих себя. Esto es un tema importantísimo, Esther. Fíjate, las personas, los seres humanos, cuando nacemos, no tenemos una identidad, no hemos desarrollado una imagen de nosotros mismos. И представление того, кто мы и какие мы формируем в себе любопытным образом. Мы делаем это благодаря людям, которые нас окружают. ¿Sí? Esa imagen de quiénes somos y de cómo somos. Y lo hacemos de una forma curiosa. Lo hacemos gracias a las personas que nos rodean. Как нам помогают познать себя окружающие нас люди? Ну, они делают это через речь, иногда через слова, которыми они нас описывают, через слова, которыми они к нам обращаются, потому как мы сами не имеем способности смотреть на себя со стороны. ¿Y cómo nos ayudan las personas que nos rodean? Pues lo hacen a través del lenguaje. Lo hacen un poco a través de las palabras con las que nos describen, las palabras con las que se dirigen a nosotros. Porque nosotros mismos no tenemos la capacidad de mirarnos. С течением времени мы постепенно формируем в себе этот образ самих себя. Es con el paso del tiempo que vamos desarrollando esa imagen.
Как нам помогают познать себя окружающие нас люди? Ну, они делают это через речь, иногда через слова, которыми они нас описывают, через слова, которыми они к нам обращаются, потому как мы сами не имеем способности смотреть на себя со стороны. ¿Y cómo nos ayudan las personas que nos rodean? Pues lo hacen a través del lenguaje. Lo hacen un poco a través de las palabras con las que nos describen, las palabras con las que se dirigen a nosotros, porque nosotros mismos no tenemos la capacidad de mirarnos. Нам нужны окружающие нас люди, чтобы познать, кто мы есть в этом мире. Necesitamos de las personas que nos rodean para saber cómo somos. И представление того, кто мы и какие мы формируем в себе любопытным образом. Мы делаем это благодаря людям, которые нас окружают. ¿Sí? Esa imagen de quiénes somos y de cómo somos. Y lo hacemos de una forma curiosa. Lo hacemos gracias a las personas que nos rodean. Нам нужны окружающие нас люди, чтобы познать, кто мы есть в этом мире. Necesitamos de las personas que nos rodean para saber cómo somos. Неуклюжий, криворукий, отсталый, когда мы обращаемся к другому человеку с такими словами. Будь то это наши дети любого возраста или же любой другой человек. В каком-то смысле это похоже на то, как если бы мы ставили перед ним зеркало, и они видели бы в нем себя, свое отражение. Atoso, manazas, parao. Cuando esos son los términos con los que nosotros nos dirigimos a otra persona, sean nuestros hijos, de la edad que sea, o sea cualquier otra persona, de alguna manera es como si le estuviéramos poniendo un espejo delante y se estuviera viendo ahí, reflejado. Как нам помогают познать себя окружающие нас люди? Ну, они делают это через речь, иногда через слова, которыми они нас описывают, через слова, которыми они к нам обращаются, потому как мы сами не имеем способности смотреть на себя со стороны. ¿Y cómo nos ayudan las personas que nos rodean? Pues lo hacen a través del lenguaje. Lo hacen un poco a través de las palabras con las que nos describen, las palabras con las que se dirigen a nosotros, porque nosotros mismos no tenemos la capacidad de mirarnos. Неуклюжий, криворукий, отсталый,
когда мы обращаемся к другому человеку с такими словами. Будь то это наши дети любого возраста или же любой другой человек. В каком-то смысле это похоже на то, как если бы мы ставили перед ним зеркало, и они видели бы в нем себя, свое отражение. Patoso, manazas, parao. Cuando esos son los términos con los que nosotros nos dirigimos a otra persona, sean nuestros hijos, de la edad que sea, o sea cualquier otra persona, de alguna manera es como si le estuviéramos poniendo un espejo delante y se estuviera viendo ahí, reflejado. Это и будет тот образ, который он создаст в себе, именно та личность, которую он будет развивать в себе. Esa es la imagen que va a forjar de sí mismo. Esa es la identidad que va a desarrollar. Нам нужны окружающие нас люди, чтобы познать, кто мы есть в этом мире. Necesitamos de las personas que nos rodean para saber cómo somos. Это и будет тот образ, который он создаст в себе, именно та личность, которую он будет развивать в себе. Esa es la imagen que va a forjar de sí mismo. Esa es la identidad que va a desarrollar. Но что было бы, если бы мы, обращаясь к кому-то, использовали такую речь, которая отражала бы способности этого человека? Что произойдет, если мы будем использовать слова настойчивый, ответственный, гибкий, храбрый, добрый, творческий или весь подобный ряд положительных качеств человека? Pero ¿qué pasaría si cuando nos dirigimos a alguien utilizáramos el lenguaje de las virtudes? ¿Qué pasaría si nosotros hacemos referencia a perseverante o responsable o flexible o valiente, amable o creativo o toda esa serie de rasgos? Неуклюжий, криворукий, отсталый, когда мы обращаемся к другому человеку с такими словами. Будь то это наши дети любого возраста или же любой другой человек. В каком-то смысле это похоже на то, как если бы мы ставили перед ним зеркало, и они видели бы в нем себя, свое отражение. Patoso,
manazas, parao. Cuando esos son los términos con los que nosotros nos dirigimos a otra persona, sean nuestros hijos, de la edad que sea, o sea cualquier otra persona, de alguna manera es como si le estuviéramos poniendo un espejo delante y se estuviera viendo ahí, reflejado. Но что было бы, если бы мы, обращаясь к кому-то, использовали такую речь, которая отражала бы способности этого человека? Что произойдет, если мы будем использовать слова настойчивый, ответственный, гибкий, храбрый, добрый, творческий или весь подобный ряд положительных качеств человека? Pero ¿qué pasaría si cuando nos dirigimos a alguien utilizáramos el lenguaje de las virtudes? ¿Qué pasaría si nosotros hacemos referencia a perseverante o responsable o flexible o valiente, amable o creativo o toda esa serie de rasgos? Настойчивый, ответственный, гибкий, храбрый. А что если бы мы использовали такие слова, обращаясь к другим людям? Что ж, это и была бы та личность, которую они смогли бы развить в себе. Perseverante o responsable o flexible o valiente. ¿Qué pasaría si esas fueran las palabras con las que nosotros nos dirigimos a otras personas, ¿no? Pues esa sería la identidad que serían capaces de desarrollar. Это и будет тот образ, который он создаст в себе. Именно та личность, которую он будет развивать в себе. Esa es la imagen que va a forjar de sí mismo. Esa es la identidad que va a desarrollar. Настойчивый, ответственный, гибкий, храбрый. А что если бы мы использовали такие слова, обращаясь к другим людям? Что ж, это и была бы та личность, которую они смогли бы развить в себе. Perseverante o responsable o flexible o valiente. ¿Qué pasaría si esas fueran las palabras con las que nosotros nos dirigimos a otras personas, ¿no? Pues esa sería la identidad que serían capaces de desarrollar. Но заметь, насколько важна, какова разница между одним типом образа, который я могу иметь о себе самой, и другим видом образа, который мы создаем.
Pero fíjate qué importante, qué diferencia entre un tipo de imagen que puedo llegar a tener de mí misma y el otro tipo de imagen que estamos forjando. Но что было бы, если бы мы, обращаясь к кому-то, использовали такую речь, которая отражала бы способности этого человека? Что произойдет, если мы будем использовать слова настойчивый, ответственный, гибкий, храбрый, добрый, творческий или весь подобный ряд положительных качеств человека? Pero ¿qué pasaría si cuando nos dirigimos a alguien utilizáramos el lenguaje de las virtudes? ¿Qué pasaría si nosotros hacemos referencia a perseverante o responsable o flexible o valiente, amable o creativo o toda esa serie de rasgos? Но заметь, насколько важна, какова разница между одним типом образа, который я могу иметь о себе самой, и другим видом образа, который мы создаем. Pero fíjate qué importante, qué diferencia entre un tipo de imagen que puedo llegar a tener de mí misma y el otro tipo de imagen que estamos forjando. А кто в этой жизни не стремится иметь хорошее представление о себе, быть хорошей личностью? ¿Y quién en esta vida no busca tener una buena imagen de sí mismo, una buena identidad? Настойчивый, ответственный, гибкий, храбрый. А что если бы мы использовали такие слова, обращаясь к другим людям? Что ж, это и была бы та личность, которую они смогли бы развить в себе. Perseverante o responsable o flexible o valiente. ¿Qué pasaría si esas fueran las palabras con las que nosotros nos dirigimos a otras personas, ¿no? Pues esa sería la identidad que serían capaces de desarrollar. А кто в этой жизни не стремится иметь хорошее представление о себе, быть хорошей личностью? ¿Y quién en esta vida no busca tener una buena imagen de sí mismo, una buena identidad? Какой отец или мать не хотят, чтобы их дети выросли хорошими личностями? ¿Qué padre o qué madre
no quiere que sus hijos crezcan con una buena identidad. Но заметь, насколько важна, какова разница между одним типом образа, который я могу иметь о себе самой, и другим видом образа, который мы создаем. Pero fíjate qué importante, qué diferencia entre un tipo de imagen que puedo llegar a tener de mí misma y el otro tipo de imagen que estamos forjando. Какой отец или мать не хотят, чтобы их дети выросли хорошими личностями? ¿Qué padre o qué madre no quiere que sus hijos crezcan con una buena identidad? Не некая воображаемая личность, которой мы будем в конце своей жизни. Нет, некой личностью реальной, со своими сильными сторонами характера, как и со своими недостатками. No una identidad fantasiosa de que somos el acabose de la vida, no. Una identidad real, con nuestras fortalezas del carácter, pero también con nuestros defectos del carácter. А кто в этой жизни не стремится иметь хорошее представление о себе, быть хорошей личностью? ¿Y quién en esta vida no busca tener una buena imagen de sí mismo, una buena identidad? Не некая воображаемая личность, которой мы будем в конце своей жизни. Нет, некой личностью реальной, со своими сильными сторонами характера, как и со своими недостатками. No una identidad fantasiosa de que somos el acabose de la vida, no. Una identidad real, con nuestras fortalezas del carácter, pero también con nuestros defectos del carácter. Это желание каждого. Ese es el deseo de todo el mundo. Какой отец или мать не хотят, чтобы их дети выросли хорошими личностями? ¿Qué padre o qué madre no quiere que sus hijos crezcan con una buena identidad? Это желание каждого. Ese es el deseo de todo el mundo. Не некая воображаемая личность, которой мы будем в конце своей жизни. Нет, некой личностью реальной, со своими сильными сторонами характера, как и со своими недостатками.
No una identidad fantasiosa de que somos el acabose de la vida, no. Una identidad real, con nuestras fortalezas del carácter, pero también con nuestros defectos del carácter. Это желание каждого. Ese es el deseo de todo el mundo.